здесь меньше, понимаете? Или там, я говорю, вот это. То есть это как бы все подводящие упражнения к работе. Давай, делаем. Вот ты схватил момент. Спина какая должна быть? Прямая. Прямая. Ну давай, пошел. Вот видел площадь? О, четко ноги видно. Вот теперь. А если они у вас гуляют, значит у вас что-то неправильно. Понимаете? То есть пока вот это до этого. Потом все нам, весь секрет, как ноги как раз там. А это приемы, их можно 1000 там нашпиговать, там,